о признании недопустимым в качестве доказательств заключения эксперта за номером 8001 от 14 августа 2009 года и о признании состоявшегося производства по делу недействительным без внесения мотивированного основания об Я отказал в удовлетворении хозяйства о а вызове в суд в качестве специалистов дополнительных лиц. Вышеназванные обстоятельства, указанные в заявлении подсудимого и его защитников, опровергаются протоколом судебного заседания, из которого следует, что судья не оставлял заявление о ходатайстве а оставил их разрешение открытым. А отказ от удовлетворения ходатайства вызова в суд в качестве специалистов дополнительных лиц не является основанием для отвода судьи. Так как в статье 90 в в Уголовного процессуального кодекса Республики Казахстан предусматривает исчерпывающих перечень оставлений от рук судей. Обсудимым его защитникам не представлено доказательства, что судья лично, прямо или косвенно заинтересован в исходе дела, и что имеются иные обстоятельства, вызывающие обоснованные сомнения в его беспристрастности. На основании изложенного и руководства статьи 90-го года Казахстан суд постановил Заявление по в жесткости Евгения Александровича и его защитников Воронова Ткаченко до суши об от, отводе судей Толпынова оставить беду удовлетворения. Постановление обжалования о протестовании не подлежит. Доводы о несогласии с постановлением могут быть включены в актерационную или неотводную права. Дело передается для дальнейшего рассмотрения в тому же суде Толпынова.